Ну вот, приехали. Вот он, Nissan P12. Минус 20. Сейчас посмотрим. Так, подключил сканер. Чек есть. Так, ошибки. Ошибки, ну, по катализатору. Это не важно. Так, сейчас текущие данные. Так, текущие данные. Так, нормально. Обороты видит. Обороты видит. Искра есть. Заливаем масло в цилиндр. Бензин смывает масляную пленку с цилиндров. Это вот так сделать. Да, выходит. Вот запустили. Что там?